Исповедуйся тебе, спаси согреших, согреших пред тобою, но ослаби, остави ми, яко благоутробе. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю Небесному, Утешителю души истинной, живи здесь и вся, исполняй сокровища многих и жизни, Подателю, приди и вселися в них, и очисти над всякие скверны, спаси Боже, души наша. Святые Боже, святые крепкие, святыми смертны, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святыми смертны, помилуй нас. Святые Боже, святые крепкие, святыми смертны, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святые посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Отче наше, жесть, и на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве Богу нашему. Боже, в помощь мою во мне, Господи, помощи ми, почися. Да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся спять и постыдятся хотящие ми славя. Да возвратятся обестыдящиеся глаголющими, благоше, благоше, да возрадуются, возвеселятся тебе, сеющие тебе, Боже, и да глаголю Твоину, да возвеличится Господь, любящее спасение Твое, а женищеся у Бог, Боже, помози мне, помощник мой, избавитель мой, если Ты, Господи, не закосни. От юности, Христе, заповеди Твоя приступих, всестрастно не бреги унынием придох житие, тем же зовут и спасе, Пане, наконец, спаси мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Повержена мя спаси пред враты Твоими, Пане, на старость не отри меня в адча, но прежде конца, яко человека любец, дашь мне при грешении оставление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Богатство мое спаси, изнури в блуде, пуст есть плодов благочестивых, алчен же зову, Отче щедрый, предварив ты, мя ущедри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В разбойники впады ас есмь помышлениями моими, весь от них уязвихся ныне и исполнихся ран, но сам ми представ Христе спасе, исцели мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Священник мя, предвидев мимо иде, и левит, видя в лютых, наго презре, но из Марии воссия в Иисусе, ты представ ущедри мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Ты мне дашь святозарную благодать от божественного свыше промышления, избежать и страстей омрачения, и воспевать усердно Твоего Мария жития, прекрасное исправление. Слава Сына и Святого Духа! Пресущественная Троица, воединица поклоняемая, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородица надежды и предстательства Тебе воспевающих, возьми бремя от меня тяжкое, греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими меня. Поползохся, яко Давид блудный осквернихся, но омый меня спаси слезами. Не слез ниже покаяния имам, ниже умиления, сам мессия спаси, яко Бог дару. Погубив первозданную доброту и благолепие мое, и ныне лежу наг, и стыждуся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Дверь Твою не затвори мне тогда, Господи, Господи, но отверзи мне сию кающемуся Тебе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Внуши воздыхание души моей, а очи моею прими капли, спаси и спаси меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Человеколюбче, хотя и всем спастися, Ты воззови мя и прими яко благ кающегося. Пресвятая Богородица, спаси нас. Богородица, Дева едина, всепетая, моли прилежно, во еже спастися нам. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Видите, видите, яко аз есть Бог, внушай душе моя Господа вопиюще, и удалися прежнего греха, и бойся, яко не умыть ного, и яко суди и Бога. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Кому уподобилась иси многогрешная душе, токмо первому Каину и ламеху оному, каменовавшее тело злодействы и убившее ум бессловесными стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вся прежде закона, притекшая о душе, сифу не уподобилась иси, не иносу подражала иси, не иноху приложением, не ною, но явилась иси у Бога праведных жизней. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Едино отверзла иси хлябе гнева Бога Твоего душе моя, и потопила иси всю, яко ж землю плоть, и деяние, и житие, и прибыла иси вне спасительного ковчега. Преподобная Мать Мария, мой Бога наш! Всем усердием и любовью притекла иси Христу, первый греха путь отвращи, и в пустынях непроходимых питающийся, и того чисте совершающий божественные заповеди. Слава Сыну и Святому Духу!
безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, кающийся мя прими, согрешивша спаси, Твое есть создание не презри, но пощади и избави огненного мя осуждения. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда к Тебе притекающих и пристанище сущих буре, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиве и мне молитвами Твоими. Благословение Симова не наследовало иси душе окаянное, непространное держание, якоже и Афет, имело иси на земли оставление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. От земли Харан, изыди от греха душе моя, гряди в землю источающую присно животное нетление, еже Авраам наследовал. Авраама слышала ли си душе моя, древле оставши землю отечества и бывши пришельца, сего произволению подражай. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. У дуба Маврийского учредив патриарх ангелы, наследова по старости обетование ловитву. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Исаака, окаянная душе моя, разумевши новую жертву, тайно всесожженную Господеви, подражай Его произволению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Измаила слышала иси, трезвися душе моя, изгнана яко рабынина от рождения, вижда никако подобно, что постраждеши, ласкосердствующий. Преподобная Мати Мария, мой Бога наш, содержим есть бури и треволнением согрешений, но сама мя Мати ныне спаси и к пристанищу божественного покаяния возведи. Преподобная Мати Мария, мой Бога наш, рабское моление ныне преподобное принесши, ко благоутробней молитвами Твоими, Богородицы, отверзи ми божественные входы. Слава Святому Святому Богу! Троица простое, несозданное, безначальное естество, в Троице пиваемой спастасей, спасины верою поклоняющиеся державе Твоей. От Отца бесследно Сына в лето Богородительница неискусомужно родила иси, странное чудо, прибывши Дева, млеком питающая. Услыша, пророк, пришествие Твое, Господи, убоялся, и опокочивши от Девы, тело осквернися, духа коляся, весь острупихся, но яко врач Христе, обоя покаянием моим, уврачуй, а мы очисти, покажи спаси мой, паче снега чистейша. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тело Твое и кровь распинаемая всех положил иси слове, тело убодомя обновиши, кровь да омыши мя, дух же предал еси
да мя приведеши Христе Твоему родителю. Помилуй на Боже, помилуй мя. Соделалось и спасение посреди земли щедре, да спасемся, волею на древе распялся Иси, Эдем затворенный отверзися, горняя и дольняя тварь, языцы все спасени, поклоняются Тебе. Помилуй на Боже, помилуй мя. Да будет мне купель кровь из ребр Твоих купи и питье, источившие воду оставления, да обоюду очищаюся, помазуюся и пия, яко помазание и питье, слове, животочная Твоя словеса. Помилуй на Боже, помилуй мя. Чашу церковь стяжа, ребра Твоя живоносные, из них же сугубые нам источи токи, оставления и разума, во образ древнего и нового, Двои в купе заветов, спаси нас. Помилуй на Боже, помилуй мя. Нак есмь чертога, нак есмь мы брака купной вечери, светильник угасе, яко безылейный, чертог заключися мне спящу, вечере снедеся, аж же по руку и ногу связан, вон извержен есмь. Слава Твоему Сыну и Святому Духу! Нераздельное существом, неслитное лица богословлю Тя, троическое едино божество, яко единоцарственное и сопрестольное, воспеваю Тебе песнь великую, вышних троекратно песнословимую. И рождаешь, и девствуешь, и пребываешь, и обоюду естеством дева, рождейся обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог и деже хощет, побеждается естества чин, творит Бо, елико хоще. Яко тяжкие нравом фараону горькому бы их владыка и они, и Амври, душею, телом и погружен умом, но помози ми. Помилуй на Боже, помилуй мя. Калом смесихся окаянный умом, а мы, мя владыка, банию моих слез, молю тебя плоти моей одежду, убелив, яко снег. Помилуй на Боже, помилуй мя. Аще испытаю моя дела спаси, всякого человека, превосшедше грехами, себе зрю, яко разумом мудрствуя согреши их, не неведение. Помилуй на Боже, помилуй мя. Пощади, пощади, Господи, создание Твое, согреши их ослабими, а яко естеством чистый сам соедин, и разве Тебе никто же есть, кроме скверны. Помилуй на Боже, помилуй мя. Мене ради Бог сый вообразился, и севмя показал еси чудеса, исцелив прокаженные и расслабленно гостягнув, кровоточивый ток оставил еси спасе прикосновением рис. Струи орданские пришедшие обрела еси покой безболезненный, плоти сласть избежавши, и я же и нас изми твоими молитвами, преподобная. Тя Троица славим единого Бога, свят, свят еси Отче, Сыне и Душа, простое существо, единица, присно поклоняемая. И ныне, присно и во веки, из
Тебе облечися в мое смешение, нетленная, безмужная мать и дева, Бог создав и веки, и соедини себе человеческое естество. Восстань и побори, яко Иисуса молика, плотские страсти и гавониты лестные помыслы, присно побеждающий. О, милуй меня, Боже, помилуй меня. Приди времени текущее естество, яко прежде ковчег, и земли он и будево одержание обетование душе Бог повелевает. О, милуй меня, Боже, помилуй меня. Яко спаслась и Петра, возопивши спаси, предварив мя спаси, от зверя избави, простер твою руку и возведи нас с глубины греховные. Пристанище тявем, утишное владыко Христе, но от незаходимых глубин греха и от отчаяния мя предварив, избави. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица есмь просто нераздельно, раздельно лични, и единица есмь естеством соединенно. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. И призрай во веки веков, аминь. Утроба Твоя, Бога, нам роди воображенно по нам, Его же, яко Создателя всех, моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Thank you.
помилуй мя. Мноси его собрал, еси согрешение изволением, поставши яко мерзости страсти и умноживши душе негодование, но того покаяние ревнующей тепли, стежи умиление. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ахава вам поревновала, еси скверном душе моя, увы, мне была еси плотских скверн пребывалище, и сосуд срамлен страстей, но из глубины твоей я воздохни, и глаголи Богу грехи твоё. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Заключись эти дем неба душе, и глад Божий пости житя, егда Ильи, Фесфитинина, якожа Ахав, не покорися словесем иногда, но Сарафии уподобився, напитай пророчью душу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Попали ли я иногда двощи пятьдесят изавеленных, егда студные пророки погуби во обличение Ахавова, но бегай подражание двою душе и укрепляйся. Слава Всесильному Богу Духу! Троица простая, нераздельная, единосущная, естество едино, светови и светы, свято три, едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. И ныне пресвой вовеки веков, аминь. Поем тебя, благословим тебя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко нераздельные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли, селения небесные. Суди, спаси, помилуй, избави мя огня и прещения, еже имам на суде праведно претерпейте, ослабими прежде конца добродетелью и покаянием. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Яко разбойник вопию ти, помяни мя, яко Петр плачу горцы, ослабими спаси, зову яко мытарь, слезю яко блудница, прими мое рыдание, яко же иногда хананейно. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Гноение спаси, исцели смиренные моя души, иди не врачу. Пластырь мне наложи и лей вино, дела покаяния и умиления со слезами. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Хананею аз, подражая, помилуй мя, вопию, сыне Давидов, касаюся края ризы, яко кровоточивая, плачь яко Марфа и Мария над Лазарем. Слава Всесильному Богу! Безначальный отче, сыне собезначальный, утешителю благий, души правый, слово Божие родителя, отца безначально слове, души живые и зиждущи, Троице единице, помилуй мя. И ныне пресвой вовеки веков, аминь. Яко от обращения червленицы пречистая умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве твоем плоти сткася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем.
недуги, исцеляя нищим, благовествовавши Христос Слово, вредные врачева, смытари и дяша, согрешники беседовавши, и аировы чери душу предумершую возврати осязанием руки. Мытарь, спасавшийся, и блудница, целомудрствовавшая, и фарисей, хвалясь, осуждавшийся, ов, уба, очисти мя, ова же помилуй мя, сей же величашего пия, Боже, благодарю тебя, и прочие безумные глаголы. Закхей, мытарь, бену, обаче, спасавшийся, и фарисей Симон, Симон соблазнявшийся, и блудница, примавшая оставительное разрешение, от имущего крепость оставляйте грехи, юже душе почтися подражати. Боже, помилуй меня. Блудница окаянная душе моя не поревновала иси, я же, приимши мир алавастр со слезами, помазуя нозе Иисусове, отреже волосы древних согрешений рукописания, раздирающего ее. Помилуй, Боже, помилуй. Грады им же даде Христос благовестие душе моя, уведала иси, как о проклятии быша, убойся указания, да не будешь яко же оны, их же содомлена владыка уподобив, даже до ада осуди. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Да не горшая о душе моя, явившаяся отчаянием, Хананея веру слышавшая, и я же чьи словом Божиим исцелися, сыне Давидов, спаси меня, воззови из глубины сердца, яко же она Христу. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной, единица по существу, яко свету и светом, животу и животом, животворящему и просвещающему концы. Град Твой сохраняй, Богородительница Пречистая, в Тебе бы сей верно царствуяй, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрей, честный отче, треблаженнейший пастырю Критский, не престай молясь о воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления и прегрешений безмерных, чтущие твою память верну. Исповедуйся тебе, спаси согреших, согреших пред тобою, но ослаби, остави ми, яко благоутробе.